Марина, я опаздываю на работу, потому что я больную птичку переводила через дорогу, на нее нападают вороны. Птичка. Скрытая брюхо. Очень красивая. Мне ее очень жалко. Я сейчас расплачусь сильно. Можно я ее в коробку посажу в салоне? Я ее никому не покажу, честно. Господи, хоть бы она дожила, и все будет хорошо. И в ближайшее время она будет реабилитироваться у нас в маленькой коробочке, потому что она хочет на волю, бьется. Она еще не понимает, что она не может взлететь. И если она будет в большой коробке, то у нее разойдутся швы. Ее надо кормить червяками и давать ей лекарства, антибиотики и обезболивающие. Я ей сделала вот такую небольшую лаунж-зону. Она ходит, я ей сюда понакидала червяков. Она не пытается взлететь, пытается поесть.